Всем привет! С вами я Алекс, и сегодня я буду, ну короче, я буду проходить GTA San Andreas. Мы остановились на том, когда прошли миссию паровоз. Давайте продолжим. Да? Так, не обращайте внимания, у меня это всегда, когда я сейчас загрузил, у меня была такая фигня. Я так, иди поговори. Иди поговори с Райдером, он же не называется. Так, если хотите пропустить, нажимайте э, интер. Там э, написано. Так, давайте пойдем на миссию. Она называется Райдер. Все, смотрим. произошла поздно вечером, и машину обнаружили только на утро рабочие. Они вызвали ГАИ. Скорее всего, он, ну, соответственно, нарушил скорость движения и, соответственно, не справился с управлением. Ну, причина одна. И еще в каком состоянии он был, то есть я жду предстоит вместе. Ну, короче, поехали в парикмахерскую с райдером. Поняли, что он и какой... Давайте вырубим радио. Я потом вам, так, я потом вам покажу то где хранится пульт и как его там ужили как, а, тож девять. Ну короче, давайте там припаркуемся. Так. Типа я для него тряпка.

хохолок, что за хохолок? Нет. Чем? Да. Джерикер. Кер. Хм. пусть потом еще купим гангстерскую. Ладно, пошлите уже сейчас я попью подождите водите в пиццерию купите еды. Ну там райдер, как всегда, как всегда будет. Ну, черт, что делать? Короче, давайте. Давайте можно одну купить и все.

на дробовик давайте так у меня чистая gta без всяких модов ну ладно давайте ехать к райдеру домой угу. Потом это будет спортзал. А там за спортзалом еще будет магазин одежды Бинка. А ну всякая такая фигня. Давайте я вам сейчас покажу, где хранится пистолет и микроузи. Микроузи находится на крыше. Вот. Ой, какой микроузи. Короче, ты здесь. Путаю. Я. Давайте так. И вот тут он находится. Нигилокольт. Ну, короче, я думаю, на этом все. Давайте я сейчас сохраню и буду заканчивать. Так. Ну короче, мы сохранились, у нас такая прическа. И, короче. Всем пока, с вами был я, Олег. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.